Урок номер 20. Подготовка к служению. Вы уже заканчиваете эту школу, вы как бы себя чувствуете? Вы чувствуете, что вы готовы? Или вы на самом деле готовьтесь? Или скоро будете готовы? Вы знаете, я не знаю, но если вы будете применять эти знания, эти откровения на практике в вашей жизни, то абсолютно верно, что успех не минует вас. Не будет миновать вас. И поэтому последняя тема, которую мы раскрываем, уже смотрели 7 пунктов из 10. Сегодня я хочу в сжатой форме, быстрыми темпами, пробегать, пройти через остальные 3. Аллилуйя. Как или с помощью чего вам развить или развивать свои лидерские потенциалы? Как развивать свои потенциалы, скрытые у вас? Вы знаете, что у каждого человека есть неограниченные потенциалы от Бога. Мы одарованы Богом. Мы созданы с источником месторождения. У нас есть месторождение благодаря славе, месторождение богатства, месторождение того, месторождение, которое заложено в нас, чтобы мы могли исчерпать оттуда ресурсы, которые Господь вложил в нас, чтобы сделать нас выдающими сами, выдающими. И чтобы сделать нас великими, чтобы сделать нас не последними, но исчерпая эти источники, и сделать нас передовыми. Чтобы сделать нас не просто, зрители чужих успехов, но чтобы мы стали свидетелями собственных успехов. Знаете, есть эти средства в нас. Поэтому кто-то говорил вчера, по-моему, это сестра Дебора, что то, что тебе надо, чтобы иметь успеха, есть в тебе. Все залежно в тебе. Но как нам раскрутиться? Как нам раскрыть это все? Вот в этом все дело. Точно, да? Мы прошли с вами 7 из этих пунктов. И вещи, которые, если вы будете практиковать, вы знаете, что они помогут вам открыться и развивать те потенциалы, которые Бог вложил в вас. Генри. Пастор Сандей молился, и Бог дал истолкование языков. И просто я сидел, говорю, может быть потом, но Дух Святой мне не дает покоя. И говорит, встань и подойди и скажи. Слава Господу. Бог сказал, что я так люблю вас, дети. И просто не сомневайтесь в любви моей. Просто не сомневайтесь в том, что я вас призвал всех. И это дал Бог сразу местописание, это Римлянам 5:4. 5:5. А надежда не постыжает, потому что любовь Божия изливала в сердца Духом Святым, в ваши сердца. Поэтому сегодня Бог изливает в наши сердца, и принимайте просто. Сегодня умножается любовь Божья в наших жизнях. Да благословит вас Господь. Аминь. Спасибо, брат. Вот, поэтому мы смотрели некоторые из вещей, которые мы могли делать, чтобы возбуждать Божьи потенциалы, которые в нас, чтобы просто сделать нас людьми высокого нрава, людьми высокого звания и людей высокого духа. Вы знаете, что ты можешь быть большим человеком в миру, если ты не будешь человеком высокого и сильного духа, ты будешь самым несчастливым человеком в твоей комнате, в твоей личной жизни. И ты скорее упадешь с этого места славы. Я не знаю, если вы в курсе об этом, но очень многие люди, когда Советский Союз стал свободным государством, то очень многие молодые люди рванулись очень быстро.
бизнес, и они достаточно хорошо зарабатывали. Есть многие люди, которые были бизнесменами в начале, первым порывом, и они имели что-то. Но в настоящее время они ничего не имеют. Потому что они достигли вершины живота, не развивая собственного духа, характера, сердца. Поэтому им приходится на ходу нахватать какие-то вещей по дороге, но в основном что ты нахватишь на улице? Только плохой нрава, только плохие манеры, только ужасные поступки. Поэтому, братья и сестры, мы хотим с вами знать, как развивать наши потенциалы в Боге, так, чтобы мы могли удержаться в Боге, так, чтобы мы могли удержаться в Его благодати и славе. Но слушай, это не будет просто из-за того, что мы с вами слушаем или слушаем эти уроки или эти занятия. Это будет только тогда, когда мы начнем с вами реализовать и практиковать то, что мы учили, то, что Бог учит нас. Следующее, что поможет вам развивать ваш характер, ваши потенциалы, то есть 8 пункт, это то, чтобы быть в безопасности в своем призвании. Как мы это не рассмотрели еще, да? Чтобы быть уверен в своем личном призвании. Чтобы иметь своеобразие безопасность в своем призвании. Чтобы иметь покой в своем призвании. Вы знаете, слишком много людей не могут добиться чего-то значительного в жизни, потому что они смотрят на других, которые лучше их что-то делают. Допустим, когда я был молодым проповедником, я даже еще не проповедовал. Я всего лишь был прихожаном в церкви. Я не пытался даже в мыслях думать или допускать, что когда-нибудь Бог сможет меня использовать, так как Он использовал моего пастора. Я видел его, я думал, Боже мой, это же все, это же, потолок, это же, что мне тут, это же, никогда, когда я достигну такой уровень, никогда в жизни, никогда в жизни не достигну такого уровня, как это Бог может, я не вижу вообще возможности, вообще, я такой, из нас часто обескураживаемся, часто попадаем в уныние и разочарование, когда мы видим, может быть даже не уныние, может быть даже не разочарование, но когда мы видим человека, который хорошо чего-то делает, мы говорим, тут неуместно. Тут вообще не нужно туда лезть. Потому что он уже так хорошо это делает, что я не знаю, как я выгляжу, когда я туда выйду. Или если я вообще туда выйду. И вы знаете, это очень сильно подавляет личность человека. Это может разрушить ваше призвание. Потому что если вы будете думать о том человеке, который достигает какой-то успех в своем призвании, в том, чему он призван, то слава Богу за него, радуйтесь за него. Но если вы будете сравнивать его с самим собой, то вы точно никогда не подниметесь. Вы точно, 100%, вы даже не сможете даже пытаться что-то делать, тем более реализоваться. Я не знаю, если вы имеете понимание, о чем я хотел сказать. То есть, если вы, допустим, я также сейчас тоже смотрю людей, которые играют в теннис, лон-теннис. Я говорю, это же, я не занимался теннисом, я занимался всякими
Vida mi sport. No yani zanwa za sport tennis na go eta dla lentian. Akazo za eta ne. Теперь я понимаю. Я думал, это что-то бегал туда в одном месте. Короче, но теперь я смотрю на них. Я говорю, эти чемпионы. Я, допустим, не только теннис, я просто теннис, например. So, я там, это не мой путь, это не моя дорога. Я там ничего точно уже не добьюсь. Особенно в 30 лет. Это вот таким образом, к примеру, как мы поставим крест на себе. Но кто его знает? Если я выйду на лед, хотя бы попробовать свою силу, может быть, я смогу спрыгнуть. Может быть, я смогу что-нибудь сделать. Кто его знает? Или я смотрю, допустим, на людей, которые на калки, лыжи, которые ездят на лыжи, горные лыжи. Я говорю, точно это никогда не получится. Почему я так говорю? Вообще я не имею это делать, потому что у меня не было практики. Никогда в Африке нету, есть горы, но там нету снега. И поэтому, соответственно, и лыжи нет. Нас, когда мы приехали сюда, нас приняли и хотели нас обучать. Но я говорил, ну какой смех, вы видите, я вообще никогда не видел снег, тем более кататься. Поставил на себе крест этим простым заявлением. И я до сих пор не научился кататься. Год назад кто-то мне предложил, давайте пойдем к себе в дачу, на дачу, у меня там горка есть, такая, мы катаемся зимой. Я корректным образом отказался, потому что я не умею кататься. И знаете как? Много возможностей теперь, которые открываются в этом направлении, это уже не принадлежат мне. Я уже не смогу пользоваться ими. Хотя некоторые из них, может быть, хотя бы для отдыха и для спорта было бы полезно. Но я тебе уже не могу делать, потому что я себе поставил крест. Я вижу, что остальные могут, потому что они созданы для этого. Или, они были приучены к этому. У них это есть с рождения. У всех есть разные способности. Зато я в футбол играю. Что ты себя ограничиваешь? Раньше в футбол играю, еще играй что-нибудь. Это просто в спорте, я думал, такие доходчивые примеры. Но подумайте о жизни. Подумайте о призвании. Подумайте о служениях. Подумайте вообще во всех сферах жизни. Очень часто мы вот так вот ставим крест на себе только потому, что мы смотрим на достижения других, на успехов других людей. И знаете, я выступал в прошлом году на одном телепередаче, 7-й канал, как называется, The ICTV с Ольгой. И ей, по-моему, 33 или 35 лет. И она приняла решение вообще не выйти замуж. Она приняла решение не выйти замуж. И она стареет. Почему? Потому что у нее близняшка, или как это? Ее подруга, ее сестра родная, близняшка. Вышла замуж, по-моему, или имела какую-то любовную историю, которая не получилась. И она видит, она говорит, все, кого она видит, большинство людей, ее друзей, она, в принципе, даже, по-моему, почти говорила, что она еще не видела счастливую семью. Что это драки, это претензии друг к другу, это все. Мое счастье не в семье, мое счастье в профессии. Есть люди, которые так мыслят. Потому что они видели что-то, видели попытки чужого человека, видели, неудачу или удачу кого-то, и этим самим ставя крест на себе.
как мы говорим эту пословицу, если ты смотришь на чужой коне, как мы говорим, знаете эту пословицу, и если ты смотришь на чужой лошадь, коня, что твой никуда не поедет. Ты не сможешь двигаться. Вы понимаете смысл? По-моему, это с английского я переводил уже. Я не знаю, это на русском или на английском. Если ты смотришь на другого коня, ты не поедешь, ты не выиграешь конкурс, твой кон никуда не поедет. Потому что тебе надо было управлять твоим конем, не чужими. Аминь. Потому что даже то, что ты смотришь на чужой кон, это не значит, что тот поедет быстрее. Поэтому, братья и сестры, будьте уверены, или будьте защищены, или будьте в безопасности в том, что вы призваны. И в том, что там, то призвание, которое Бог имеет для вас, оно самое лучшее для вас. И в том, что в вашем призвании вы сможете добиться многого, вы сможете иметь успех. А в том, что в вашем призвании, это именно там, где Господь определил вам отличаться. И что вы будете отличаться именно в том, где Господь вас призвал. Вы понимаете меня? Допустим, если я вижу раньше, когда я видел служение таких людей, как Бенни Хинна, Орала Робертса, я говорю, о Боже мой, как бы дай мне такое помазание. Но сейчас я уже не молюсь такие детские молитвы. Я уже не молюсь так. Когда я вижу, я говорю, слава Богу, ему хорошо. Но ему хорошо только потому, что он пребывает в том призвании, той благодати, которую Господь дал ему. Вы видите разницу? Если я начну делать это ради шоу, я не буду счастливым, и я гублю, или как, загублю чужих жизнь и собственную. Так что важно, чтобы ты знал, что ты призван. Важно, чтобы ты старался, прилагал усилия раскрыть себе это призвание. Чтобы ты знал, нашел свое призвание. И чтобы ты был спокойным, безопасным. Чтобы ты был... Какое слово? Я знаю, что можно более четкое выражение найти. Быть безопасным в своем призвании, или как мы можем говорить. Не просто быть спокойным, быть уверенным. Есть одно слово на английском, которое охватывает это все. Уверенный, спокойный, защищенный в своем призвании. Вы знаете, очень важно, чтобы ты был уверен. И не просто быть уверен, что это твое призвание, но быть удовлетворен. Чтобы ты был в безопасности там. Чтобы ты знал, что это мое, и это мне доведет до успеха. Этим Бог будет использовать, чтобы меня поднимать. Этим Бог будет использовать, чтобы осуществлять Его волю в моей жизни. Этим даром, который Он мне дал, я добьюсь то, чему я предназначен добиться. Этим, который Господь мне даровал, я стану кем Он хочет, чтобы я стал. Вы понимаете? Это то же самое. Допустим, у меня есть возможность, кто-то меня приглашает. Они услышали, что у меня есть проблемы здесь с визой. Им не предлагают, они хотят оформлять мне документы, все, чтобы законно начать церковь в одной очень богатой арабской стране. Они мне предлагали приехать сюда, начать церковь, и они хотят оформлять все, документы, фирмы, даже бизнес на мое имя, чтобы работать на меня там, чтобы содержать. Я говорю, что вам не даю визу на Украине, давайте, приезжайте к нам. Я говорю, я благодарен вам, конечно. И тем более, что это искушение, потому что дьявол знает, что
у меня цель, это попасть в арабский мир, жизнь вообще. Это арабский мир и евангелизировать и Китай. И он предлагает это. Но я знаю, что это не таким образом это должно быть. Я должен быть здесь и организовать и поднимать людей, с которыми мы должны это делать. И я вынужден отказаться. Почему? Потому что мне не нужны фирмы, мне не нужны деньги. Я знаю, что это мое место. Я нахожусь не в Америке, не на Западе. Вы знаете, есть некоторые пастыря, которые уезжают. В принципе, я имею возможность ездить в Америку каждый месяц. Или в Европу, или в любую страну. И люди, наши друзья, которые приезжают сюда, да, они удивляются. Почему ты куда вообще никуда я никогда не был в Америке, вы знаете? Никогда. Я просто не хочу. Зачем мне туда-сюда? Есть такие люди, которые любят туда-сюда ездить. Путешествовать, то помазание ищут, то встречу, то страну смотреть. Зачем мне страну смотреть? Даже в Африку я не езжу так часто. Я знаю мое призвание. Я безопасности в этом призвании. Я покой в этом призвании. Я не только уверен в этом, я удовлетворен. Я знаю, что если я буду добиться что-нибудь в жизни, хотя я рожден в Африке, но не там. Мое место, которое Бог определил мне, в моем призвании. Бог определил это участок для меня, в моем призвании. Это мое место, это моя территория. И только я уверен в этом призвании. Это то место, откуда Бог меня поднимет. Это то место, откуда Бог осуществит его сил и его мечты в моей жизни. Допустим, когда я был в Нигерии, вы не представляете себе, я никогда не проповедовал перед церковью 7000. 7000 человек в зале. И я стою и проповедую 7000 человек. Хорошо, неплохо. А потом это еще не пик. Я проповедую такие залы. А потом самый большой зал во всем мире. Я проповедую это в Нигерии там. Там сидело 200 000 человек. Зал на 250 000. 200 000 человек, и я там говорил. Знаете, это мечта. И вы знаете, в Африке люди впечатляются от чудеса и знамений. И люди очень реагируют на исцеление и так далее. И этот пастор, Бог сильно его использует в дарах слова знания. И когда эти люди, которые там, видели, как Бог меня тоже использует слова знания, они сказали, если ты начнешь здесь церковь, за 3 месяца у тебя будет равно 30 000. Там у них 200 000. Я говорю, тебе надо здесь наша церковь. Я говорю, хорошо. И убежал. Обратно в свое место. Мне все равно, если у меня есть возможность там 30 000, а здесь только 3 000, я лучше буду доволен этим 3 000. И причем, когда я увижу тебя, который имеет 30 000, я чувствую себе не хуже, я вам скажу. Не хуже. Я вам скажу абсолютно, да, я чувствую себя ободрен, я чувствую вызов, я чувствую, что, как вам сказать, ателос, не ободрение, вызов, что ты мог добить такое. А телос тоже, чтобы работать больше. То есть, я получал вызов, стимул, да, от твоего успеха, побуждение, стимул от того, что ты можешь делать такое. Я ободрен в духе, что ты делаешь столько. Я бы хотел тоже сделать столько для Бога. Я бы хотел только тоже добиться. Но я буду работать над собой, но не побежать в Африку, чтобы начать церковь. Я стою здесь же. Если мне нужно быть стимулированный, я буду здесь стимулированный, чтобы иметь 30 000 здесь. Я стою здесь, не потому что там может быть легко туда, там добиться такую сил, или там получится быстрее, не все равно. Или там меня примут лучше, там это все в такие дома, у меня не будет проблем с этими.
власти и так далее, может быть, будет, кто его знает, но маловероятно. По крайней мере, но не в таком форме, как сейчас. Но это все равно не мое поле. Это не мое место. Слушай, важно, чтобы ты знал свое место. Допустим, если вы видите, если вы были служение, если вы были День Матери, кто был там, вы могли бы говорить: о, Господь, посмотри, как Бог использует сестру Софию. Она собрала столько людей и заполнила этот стадион. Говорю: Боже мой, я тоже хочу организовать День Матери. Но, скорее всего, вы не скажете это. Скорее всего, вы скажете: это только София может такое делать. Она вообще способный организатор, рожденная. А я, что я? Я не могу ничего такого делать. Но я не имею такой дары, как у нее это есть. А у меня нет. В том-то и дело, что мы говорим, что если ты был в безопасности в твоем служении, в твоем призвании, ты бы не сказал, что раз она добивается такого, я уже не могу. Я уже не могу. Это не дано. Это ерунда. Да, тебе не дано для День Матери. А ей это дано. Пускай это делает, но тебе дано, допустим, быть лидером, координатором района, допустим. Но зато в моем призвании, в том, что Бог меня поставил, я добился той самой вершины, как она добилась, допустим. Вот это стимул, который я получил. Я хочу добиться максимум в моем призвании. Даже если это мое призвание, это подметать пол в церкви, дворник. Я хочу быть отличным, лучшим дворником в городе, который Украина когда-то знала. Вы понимаете меня сейчас? Да. То есть я хочу не просто говорить, что им хорошо, я тут дворник обыкновенный, а тут же они же там проповедники, им хорошо, их признают, депутаты их встречают, финансируют, а кто меня знает? Это то, что заставляет многих людей ставить крест на себя. Видите, я часто говорю о том, что самое богатое место на земле – это не Америка, и это не Сибирь. Это не нефтерождение. Самое богатое место на земле есть кладбище. Вы что, не слышали еще, да? Вам надо купить мою книгу, осуществлять свое призвание. Это кладбище. Самое богатое место на земле. Почему? Потому что неосуществленные планы, неосуществленные призвания, проекты, которые никогда не вышли на свет, и идеи, которые похоронены, даже в саму, никогда не слышали, никакой ухо еще не слышал. И разные одарования, которые Бог давал всем. 90% людей, они вообще не то, что не осуществляли их, они вообще даже не догадались о них. А величайших, есть много таких людей, которые их идеи, их призвания, их богатство, когда не видели свет. И поэтому кладбище является самым богатым. Крематорий близко. Но кладбище больше. Аминь. Вы слышите меня, да? Братья и сестры, это реально. И я не думаю, что ваше призвание, ваши потенциалы, то, что Бог вложил в вас, вам обязательно дождаться кладбища, чтобы раскрыть их. Почему мы здесь не раскрываем их? Я бросаю вам вызов во имя Иисуса. Копайте в себе. Не ставьте над собой или на себя крест, когда вы видите
чужие добивающиеся успеха. Или наоборот, когда вы видите других, не добивающихся ничего. Старайтесь, возбуждайте себя, возбуждайте в себе дары. Павел писал Тимофею и сказал ему об этом. Возгревай дар, который в тебе заложен Духом Святым. Вы слушаете меня? Возбуждай этот дар, который в тебе. У всех нас есть дар, который заложен в нас Духом Святым. Ты можешь добивать максимум в твоем призвании. Знай, что то призвание, которое Бог имеет для тебя, Он это тебе отдал, потому что Он знает, что через это ты достигнешь своего пика, как бы сказать, своего призвания, своей вершины. Ты сделай то, что Бог имеет для тебя. Но кто-то говорит, я не пойму, какое у меня призвание теперь? Я училась на медсестру, потом я работала учительницей. Теперь вообще работаю дворником. Ну какое мое призвание теперь? Слушай, это между тобой и Богом. Но у тебя есть. И ты можешь его знать. Если ты хочешь знать и раскрыть свое призвание, я не буду проповедовать об этом. Я уже целую книгу написал об этом. Осуществляй свое призвание. Как знать и осуществлять это призвание. Но сегодня я просто говорю, что когда вы уверены, безопасны в вашем призвании, то это уже само по себе порождает вас, возбуждает вас в вашей резерве. Это само по себе возбуждает ваши потенциалы в вас. Это само по себе, поднимает что-то у вас. То есть то, что вы смотрите на себе. Допустим, если я знаю, что я пастор, я не евангелист. Я, может быть, имею еще какое-то призвание, но я сейчас на сегодняшний день пастор. Я вижу служение Бенни Хинна, евангелиста. Бог ему дал это призвание. Но слава Богу, я благодарю Бога за это. Но я, благодаря тому, что я безопасности в своем призвании, я говорю, хорошо, я не хочу быть он, я не хочу быть как он, я хочу тоже остаться таким пастором, но иметь такие же результаты, такие же эффективности. И поэтому я тружусь над собой, я работаю над собой, я налагаю на себе максимум требовательности или, режиме, чтобы добиться такой же успех, который он добивал в своем призвании. Вы понимаете меня сейчас? Но я знаю, что это мое место, и все то, что мне нужно делать ракурсы этого призвания, этого места, этого дара, который Бог мне дал. И если я вижу, что, допустим, Йонги Шоу, он тоже пастор, как я, и имеет почти 1 миллион человек. Что мне делать? Я не позволяю себе разочароваться. Допустим, я видел Йонги Шоу 2 года назад, он приезжал сюда. Я говорю, слушай, хороший брат. Бог его доверял и сына использует. Гименес приезжал сюда. Я говорю, хороший брат. Бог им доверял и сына использует. Но если честно, я бы настолько уверен в своем призвании. Они тоже пастора, как я. Я хотел иметь такой же успех, как они имели. Но это между мной и Богом. Я не хочу быть их, быть они, как это, быть ими. Я хочу вам сказать, я не имел, не то что ревность или зависть, я не имел никакую зависть, или разочарование, или горечь, или какая-то несостоятельность, что я не состоялся. Или несостоятельность, потому что они столько делали. Не то, что я работаю над собой, я тоже хочу, но я не огорчаюсь, я на своем месте. Я здесь, на Украине, я не в Южной Америке, я не в Южной Корее, я здесь, и я буду сделать максимум, если им удалось уже это делать, слава Богу. То есть,
чужие успехи должны возбуждать в тебе всего лишь стимул, ревность, но не разочарование. Но вначале у меня это было, когда я не знал то, что я говорю вам сейчас. Когда я видел таких, допустим, когда я приехал в Киев, я попал в церковь «Живое слово». Вы знаете, я даже еще не начал церковь, Бог даже еще мне не сказал начать церковь. Но то, что я видел там, торговый дом, или дом торговли был заполнен. Это еще в 93 году. А мы начали церковь в 94 году. Уже дом торговли заполнен. You know? Я говорю, Боже мой, надо же, да? Чтобы... Это было 800 мест. И уже есть 800 человек в этой церкви. Для меня, я думал, с чего мне стать пастором? Не стоит. Никогда в жизни. Зачем? Если такие уже крутые акули. Акули в городе. Генри, 700 человек. Если такие акули уже здесь, куда мне? 500 у Генри было. 500 у Генри было, да. Куда мне? Никуда не годится. Даже когда Бог мне сказал, начать церковь, они отделали хорошую работу. Я говорю Богу, что они же справляются, они так хорошо, но у них все хорошо. Слушай, зачем еще я вообще добился ли, что они добились? Но слушайте, знай свое призвание и просто будь уверен, там просто знай, что Бог его тебе дал, и что никто тебя не заменит. Никто не может быть ты, и ты не сможешь быть кем-то другим. Никто не может быть тобой. Я перепутал мои падежи здесь. Порядка бывает, но не вспомнил. Никто не может быть тобой. И, конечно, ты не сможешь быть кем-то другим. Вы знаете? Никто не может быть тобой, и ты не сможешь быть кем-то. Я благодарю, стоило Богу 6 месяцев, чтобы меня переубедить. По крайней мере, 3 месяца точно. Чтобы меня воспитать. Потому что ты нужен. Что ты ставишь на себя крест, да? Слушай, послушай, хорошо, хотя бы повиноваться. Я делал это за счет повиновения, короче. Только лишь бы повиноваться, хорошо, что я не хочу быть бунтом против Бога. Оказывается, это не так тяжело, как я думал. Оказывается, что нету героев и нету суперзвезд в Царстве Божьем. Каждый, кто предоставляет себя Богу на использование, он может добиться любой вершины с помощью Бога. Поэтому, братья, если вы видите пастора Сандея, я знаю, что есть такие, которые тоже смотрят на меня. О, такие церкви в Киеве. В нашей церкви, такая церковь уже в Киеве. Я в такой церкви, пастор мой. Это тяжело, я пока, кто я такой, кто еще я сделаю? Он же здесь, пускай он сделает все. Бог то его так использует. Он же через него такой, если Бог уже что-нибудь сделал, он же сделает через пастора Сандея. А я, люди домашние группы, 10 человек. Пускай успехи других людей тебя не парализуют. Не парализуют тебя успехи других людей. Пускай они будут вызовы для тебя. Аминь. Стимул для тебя. А также, пускай поражение других людей не парализовали тебя, не ограничивали тебя. Пускай поражение других побуждало в тебе веру в всемогущем Боге. Вы знаете? Пускай это побуждает в вас веру в всемогущем Боге. У кого-то это не получилось, давайте будем верить Богу, что Он может творить то, что невозможно. То, что это не получилось, это должно быть вызов нам
искать Его больше, сделать больше, вложиться больше, вылаживаться больше. Все вы поняли меня, да? Вы поняли идею, эту? Ты будь просто спокоен, знаешь, что Бог тебя призвал, не смущайся от призвания чужих людей, не сравнивай себя с другими людьми, их призвание, у них их призвание, но у меня тоже свое призвание. Не сравнивай свое призвание с призванием чужого человека. Как это так, он призван быть бизнесменом, он такой крутой, а я всего лишь оператором. Ну, как это так? Ну, уважай себя. Уважай свое призвание. Уважай то, что Бог тебе доверял. Уважай то, что Бог тебе дал. Уважай то, что Бог тебе дал, и будь в безопасности в этом своем призвании. Следующее, я хочу двигаться быстро, чтобы успеть. Следующее, 8. Что тебе, 9, да, что вам поможет раскрыть ваши скрытые потенциалы. Во всем своем деле сохранить духа оптимизма, вещего духа, жизнерадости. Чтобы не случилось в твоей жизни поражение, неудачи, гонение, угнетение. Сохранить духа веселья, оптимизма, высокого духа хорошего и правильного исповедания. Просто прими решение, что ты никогда не будешь грустным. Прими решение, что ты не будешь жалеть о себе или о своем прошлом. Прошлое прошло, все новое сейчас. Прими решение, что ты не будешь осуждать себя за принятое решение. Библия говорит, блажен человек, который не... Кто закончит это? Не осуждай себя за... в том, что он сделал, или в том, что он избирает. За сделанное. Блажен человек, который это не делает. Если ты будешь сидеть на одном месте и только жалеть, мне это не удалось сделать. Как я мог такое делать? Как я мог? Ну, какое я себе позволил? Как я сделал это? Ну, как это я смог себе позволить? Если ты будешь там сидеть, ты сгниешь там. Как Луи корректно это говорит? Или нормально так говорит? Нормально. Вот, ты сгниешь там. Ты сгниешь там. Но Бог не хочет, чтобы мы с вами сгнили. Бог хочет, чтобы мы двигались дальше вперед. То есть очень важно, чтобы то, что я говорю сейчас, очень важно, если ты сможешь сохранить духа оптимизма, жизнерадости, хорошего настроения, положительного исповедания. Ты все плохо, ты говоришь, ничего, все будет хорошо. Пока плохо, но я верю, я знаю, Бог в контроле, нет проблем, все будет хорошо. Я верю в Бога. Господь щит моя сила, Господь мой щит, Господь моя крепость, Господь мое убежище, Господь моя сила, Господь мое настоящее, Господь мое завтра. Он знает мою жизнь. Ни один волос моей головы не упадет без его разрешения. Моя жизнь в его руках. Он держит меня в его руке. Он не забудет меня, потому что мать не забудет грудного дитя. Но даже если мама забудет грудного ребенка, Бог меня не забудет. Он говорит, я начертен у него на ладони, в руке. Я там перед ним. Он смотрит надо мною. Он наблюдает подо мной. Он возлюбил меня вечной любовью. Аллилуйя.
все будет хорошо. Если он не пожалел своего единородного сына, но отдал его за меня, когда я еще был грешником, но тем более сейчас, когда я уже стал святым. И неужели он меня не поможет? Неужели он забудет меня? Я не верю в этом. Хорошо, я верю в том, что все содействует ко благу всем, которые верят в него, которые любят его и которые призваны по его изволению. Я верю в Бога. Я призван Богом. Я люблю Бога. Я знаю, все эти минусы сегодня станут плюсом. Не трудно, чтобы минус стал плюс. Надо только одну галочку палку поставить. Не трудно Богу это делать. Все плохое, все негативное, все мои долины, Бог превратит их в мои источники. Бог превратит источниками мои слезы в радости. Бог мой может это делать. Я верю, что кто смеется, последний лучше смеется. Кто лучше смеется. Я верю Богу, что последний смех принадлежит мне. Я просто верю, что из невозможного Бог может делать возможное. Он найдет мне путь. Он оправдает меня. Он еще скажет свое слово. Бог в контроле. Как бы это ни было, Он в контроле. Я знаю, что может быть плохо сегодня, но завтра будет лучше, чем сегодня. То есть имей дух оптимизма. Знаешь, что у тебя есть будущность, Господи. Знаешь, что Он, Он знает его намерение в отношении тебя. И знаешь, что это намерение не во зло, и не во зло, но во благо. То есть имей хороший дух. Каждый раз оптимизма, дух веселья, дух жизненной радости, дух позитизма. И просто верь Богу, что будет лучше. Потому что Бог есть на небе. Я говорю себе, когда мне уже совсем плохо, когда я уже молился, и молитва не помогает. Когда я уже постился, пост не помогает. Когда все молятся, ничего не меняется. Я говорю себе, Господь, неужели ты уснул? Или ты пропал? Или ты умер? Я говорю, что я точно знаю, что ты не умер. И Библия говорит, что ты не спишь. Значит, ты видишь всю эту ситуацию. Значит, ты допускал их. Если мы молились, чтобы это не случилось, ты сделал, чтобы это, ты позволил, чтобы это случилось. Где ты? Ты не пропал, ты здесь. Ты видел это. Ты знаешь, что я в твоем точке зрения, если ты контролируешь весь мир, ты знаешь, что я где-то. И иногда я чувствую, что он вообще меня уже не знает. Как это так? Ты что еще отвечаешь на мою молитву? Ты ответил когда-нибудь на мою молитву. Значит, ты знаешь, что я есть. Если ты знаешь, что я есть, значит, ты видишь то, что происходит вокруг меня. Поэтому, если ты это допустил, хотя я не хотел, чтобы это произошло, значит, ты сам это допустил. Если ты это допустил, значит, это в твоей воле, чтобы это случилось. И если это в твоей воле, чтобы это случилось, я не понимаю. И я не могу понять, как это может быть в твоей воле. Мне тяжело вместить это в мою голову. Но если ты допустил это, значит, ты Бог. Если ты допустил это, значит, ты имеешь что-то в виду. Если ты допустил это, значит, ты знаешь, что я не знаю. Если ты допустил это, значит, ты еще скажешь свое слово. Если ты допустил это, значит, все содействует ко благу любящим его. Но я всегда говорю себе, если Бог еще не умер, то Он в контроле. Если Бог еще жив, то Он в контроле. Если Господь не слеп, он не ослепился. Нет, Он не слепый Бог. Он открывает слепым глаза. То Он видит эту ситуацию мою. И Он все скажет свое слово. Поэтому я утешаю себя этом. Я утешаю себя оптимизмом. Я утешаю себя Божьими обетованиями. Я утешаю себя тем, что я знаю о Боге. Я утешаю себя в том, что я знаю, что все содействует ко благу любящим и призванным Богом. Я знаю, что в конце концов результат, финал будет хорошим. В конце концов, даже если я умру, я сказал Богу, я готов положить мою жизнь. Но чтобы, когда я положу его,
я хочу, чтобы ты искупил через эту смерть, чтобы народы для Господа. И если это будет, даже в смерти я буду продолжать верить, что все содействует ко благу. Даже если меня расстреляют, я буду возразить, что это все равно будет содействовать ко благу. Будь оптимистом даже смерти. Будь оптимистом болезни. Будь оптимистом даже когда все против тебя. Будь оптимистом гонений. Будь оптимистом, когда ничего не выходит. Будь оптимистом, когда ты молишься и кажется тебя Бог слеп, но глухой и слепым одновременно. Будь оптимистом, когда ты ничего не можешь пробиться. Когда ничего не получается ни в семье, ни в доме, ни на работе, ни в церкви, когда тебя все ненавидят, когда никто не воспринимает тебя, будь оптимистом, верь в силу живого Бога, верь в Бога, который воскрешает мертвых, верь в Бога, который не дремлет и не спит, верь в Бога, который обещал тебе, что тебе будет все хорошо. Богу, верь Ему, который отдал своего Сына за тебя, верь в того, кто умер за тебя, верь в кого-то нашел и спас тебя, когда ты его не искал, ты не знал о нем, но он нашел тебя. О, верь, что есть воскресение и жизнь, даже если ты умрешь, он воскреснет тебя. Верь Богу все время, и во всех ситуациях. Он может превратить невозможные в возможности. Он может превратить негативное в позитив. Он может развернуть все события твоей жизни и сделать так, чтобы все, то, что было против тебя, стало работать за тебя. Бог есть живой Бог. Сила веры, сила веры, сила правильного исповедания, сила в том, кого ты знаешь, и в том, что ты уверен. Сила убеждать себя, что Бог не садист, Он любовь. Сила веры, что Бог не получает наслаждение от того, что тебе плохо. Он сострадает тебя. Сила веры. Батике, посуну, дуду, куту, батата, мишинду. Веры. Что Бог развернет все в твою пользу. Все содействует. О, все содействует. Матия. Если я его ищу, если я призван им, если я люблю его, все содействует ко благу и для меня. Если вы сможете сохранить духа позитивного исповедания, если вы сможете иметь позитивный дух положительного исповедания, то вы сможете победить большинство из ваших проблем. Вы сможете победить большинство из ваших войн. Войн, не выходя еще на сражение. То есть, у вас всегда будет двигаться, будет работать постоянно дух веры. Если вы смотрите на вещи с позиции возможностей, не с позиции, как это тяжело получится, не позиции, это не получится, не с позиции, какие сложности будут на пути, а всегда смотрите на все, настройте так, чтобы смотреть на все, точки зрения, что это получится, с точки зрения, что найдет выход. Именно точки зрения позитивного, положительного решения. С точки зрения, чтобы найти выход, а не чтобы найти препятствие. Знаете, есть люди, допустим, если ты скажешь, есть возможность заработать в этом предприятии. Кто-то тебе скажет, давай пойдем, что нужно делать. Допустим, пример. Так какой-то человек принес проект в нашу церковь из Германии. Говорят, нужно обучать 16 человек, и нам нужно будет платить
но они будут основные спонсоры, будут платить остальные вещи. И они хотели знать у меня, нам принят это или не принят, потому что нам надо будет платить за проезды, за тарифы, за какие-то. Моя первая реакция должна быть, я настрою себя так, да. Есть некоторые люди, которые встречаются со всеми с осторожностью и с боязнью. Если будешь предупреждением или каким-то опасением, если ты будешь иметь вот такое предупреждение, если бы, а вдруг, если это будет твое отношение ко всем, к жизни, ты будешь жить в страхе. Ты будешь жить в страхе, и у людей будут иметь с тобой проблемы. То есть твои соработники будут иметь с тобой проблемы. То есть людям будут тяжело подходить к тебе. То есть ты будешь бюрократом, короче. Люди начнут видеть в тебе тормоз, а не педал, не газ. Но ты должен быть газ, не тормоз. Но если вы не знаете, что это значит, это когда мы водим машину. Ты должен быть источником не остановки, но ты должен быть источником прорыва и прохода. И поэтому я говорю, хорошо, нам надо платить там, хорошо, остальные детали я послушаю потом. Но давайте, дайте ответ пока, что да, мы будем. Потом, но уточните там, что мы уточнимся потом. А потом, когда мы начали уточняться, оказывается, что вообще нам не обязательно платить ничего. Только мы можем это все платить услугами, чтобы их люди приезжали сюда, мы приняли их, у себя кормили их и так далее. Слава Богу, что мы согласились. Но, конечно, за билеты мы можем автобусом отвезти их туда-сюда. Есть такие дела. Но это просто пример. Часто это происходит в жизни. Люди говоришь кому-то что-то, и даже со мной это происходит, с моими соработниками. Я говорю, делайте что-то. Но это просто пример. Часто это происходит в жизни. Люди говоришь кому-то что-то, и даже со мной это происходит, с моими соработниками. Я говорю, делайте что-то. Первое, что мне говорят, это, там, наверное, не получится, там, наверное, сложно, там, наверное, что-то будет не так, не сработает. Я говорю, почему ты всегда думаешь, что-то не будет срабатывать? Почему ты всегда думаешь, что-то обязательно не получится? Или почему? Слушай, измени свой менталитет. Думаешь, хорошо, мы будем делать, потом мы будем разрабатывать проблемы. Вот. Когда мы увидим проблемы, что мы не сможем двинуть, значит, это не время. Тогда мы можем отложить. Но сначала мы скажем да. Но это да, может быть сегодня или через 10 лет. Но да. Но если я скажу нет, это значит нет сегодня и нет 10 лет. Через 10 лет. Но я говорю да. Это значит я открыт дверь. Если не получается сегодня, значит получится завтра. Но да. Будь иметь такое расположение в твоей жизни, то есть такое отношение к себе. То есть не двигайся со стороны негатива, что не что-то так, и так. Слушай, имей отношение, подход к жизни, позитива. Если ты будешь так жить, если вы будете так жить, поймите, люди будут иметь доступ к вам. Вам легко сработаете с людьми. Тогда ваши люди будут иметь доступ к вам без страха. Люди могут доверяться вам, их опасения, их переживания. Люди могут рассказать вам их проблемы. Люди могут вам сказать, через что они проходят. Люди могут вам сказать, потому что они говорят, они знают, что они найдут ободрение от вас. Они найдут какое-то слово, хотя бы позитивное слово, а не то, что чтобы толкать вас вниз еще. То есть это поможет вам в вашем призвании, когда люди могут иметь, когда люди, вы сможете сработать с людьми, зарабатывать с людьми. Потому что когда вы будете человеком позитивного настроения, тогда людям всегда легко с людьми, которые говорят положительно. Допустим, я не люблю ходить в гости к тем людям, которые только мне рассказывают о проблемах. Я не люблю разговаривать долго с теми людьми,
которые только рассказывают о том, как тяжело. Или только хотят плакать. Я могу слушать их, потому что я пастор. Если я слушаю их, я обрезаю себя в это время. Но на самом деле я не хотел. Знаете. Я не говорю, что отрицать проблемы. Я не говорю, что отрицать действительности. Я не говорю, что у меня есть виза. Я говорю, у меня нет визы. У меня проблема. Меня ответвекна. Но я говорю, что все хорошо. Потому что Бог прославится через это. Потому что хорошо. Окей, посмотрим. Хорошо. Окей, смотрели. Но Бог в контроле. Я всегда говорю, Бог в контроле. Кто слышал меня, когда я это говорю? Когда вы слушаете, что я говорю, Бог в контроле, это значит, я не вижу выход. Это подсказка вам. Аллилуйя. Когда я не вижу никакого абсолютно выхода, я говорю, ну что? Одно я знаю. Он в контроле. Я люблю больше людей, которые смеются, чем людей, которые плачут. Я люблю больше жизнерадостных, чем депрессионные. Аминь. Иногда проблемы жизни и действительности, суеверия жизни давят нас. И вы думаете, что они меня не давят? Ой-ой-ой, привет. Иногда я прихожу в церковь, я сижу там в первом ряду. Я сражаюсь с собой, как мне выйти на сцену сегодня? Мне так плохо. Я думал, я не дойду туда. Вы верите, что такое может быть? Мы думали, только с нами такое бывает. Я тоже думала, только мне такое происходит. Даже с пастором Санде это бывает. Это бывает со всеми. И со мной в том числе. Я прихожу. Я говорю, вообще как мне так плохо, что я не могу себе ободрить, тем более сказать кому-то доброе утро. Или еще за кого-то еще молиться. Представляешь? Это в день церкви, когда все пришли смотреть на тебя. Не смотреть, в принципе, но надеяться, что ты что-то сделаешь. Но благодаря Духу веры, благодаря Духу позитивизма и положительного исповедания, Бог давал силы и вытащил из почти невозможной ситуации. Иаков 1, 1 глава, 1-2 стиха говорит, что с великой радостью встречайте, когда вы падаете в различные искушения и испытания. Я разговаривал с одним братом сегодня. Мой давний друг, пастор Руфус, он пастор был в Минске, он заменил меня там. И когда мы начали с ним говорить, я ему начал рассказывать о ситуации, которая здесь. Вы знаете, меня запретили проповедовать. Он говорит, значит, ты не проповедуешь? Я говорю, что никогда в жизни, чтобы я не проповедовал. Я говорю, что духовный совет пытался меня убедить, чтобы я успокоился и чтобы я себя не поставил. Я сказал, что я скорее рискну свою жизнь, чем чтобы не проповедовать Иисуса Христа. Руфус говорит, я знаю тебя. У тебя такой жуткий вера, что иногда я боюсь за тебя. А я говорю, это я даже лично, я не вижу себя никакую веру там. Я просто знал, что умереть тут, а уже умереть достойно.
То есть лучше вот так уже умереть, чем в слабости, чем какое-то отступничество и защите умереть. Поэтому я всегда буду, потому что он, допустим, уже уехал с Беларуси. Потому что ему сказали не проповедовать там. У него проблема сравнена с моей вообще с детский сад. Вообще у него абсолютно... Вообще никто ему о нем в статье не писал. Никакой парламент, даже не знаю, что он существует. Тем более президент вообще не догадался вообще. Он вообще не в курсе, что он есть вообще на их стране. Это только какое-то городское управление религии его не ответ. Даже ему еще и визу дают, но просто говорит, не проповедует. И он стоит там 3 месяца не проповедует. Потому что ему запретили. Я сказал ему, выйди проповедуй. Он говорит, что объединение, церкви там. Объединение церкви говорят, что лучше не делай этого, нельзя такого, нельзя на конфронтацию идти, нельзя. Такие душевные, такие. И поэтому он тоже объединение пастора решили, что я не проповедую. В конце концов, когда он не проповедует 3 месяца, церковь начала просто распадаться. И он вынужден уехал. Он сейчас в Латвии живет. И его жена отсюда. Вы знаете, это ужасно. И он говорит, не только что, не только запретили проповедовать. Милиционеры пришли на приходе, на служение, и прямо на служение пишут, составляют протокол на меня, что я проповедую. Я остался там на сцене, я вижу их в зале, они ходят. Я вижу, они пришли человеком комитетом по делам религии, зампредседателя управления. И я вижу, что они там у меня на служение, я вижу их глаза к глазу, я продолжаю проповедовать. Я не убежал со сцены. Это вообще не... Я даже еще не начал проповедовать. Я просто вышел, чтобы приветствовать туда. Если бы кто-то говорит, они там, не надо выйти, пускай кто-то другой проповедует. Нет. Пускай напишут 100 жалоб, 100 протоколов. Пускай убьют. Я просто... Почему я могу иметь такой дерзость? Если Бог есть всемогущий Бог, чего мне страшаться? Если я не ищу свою репутацию, я не зарабатываю деньги. Я ищу его репутацию. Я хочу, чтобы люди его признали и признавали Бога. Чтобы его приняли, не чтобы меня приняли. Не плевать на то, кто меня принимает, кто меня не принимает. Я хочу, чтобы Иисуса принимали. И если он не может позаботиться обо мне, слушай, давай я пойду к нему скорее. Когда я сказал этому пастору Руфусу, он говорит, да. Ты думаешь, что все могут так делать, но не все, я тебе скажу. Он говорит, что это не так легко, ты так говоришь, как будто это естественно. Но говорю я, слушайте, воспитывайте это в себе. Воспитывайте в себе дух позитивизма, дух положительного исповедания, дух веры. Чтобы у вас не было, не отрицайте проблему, что проблемы есть. Есть некоторые, которые слепая вера такая. Вы знаете, есть эти школьники, которые поступали в школу Кеннета Хейгена, какие-то, или читали его пару книг. Они приходят, они говорят, что он болит, он это самое, идет с носу прямо. Такой, умирает скоро. А он говорит, ты же больной. Нет, я рядом Иисуса исцелен. Я здоров. Я не больной. Это капает с носу прямо. Нет, я не больной. Именем Иисуса, аминь. Я здоров. Я не больной. Нет. Это глупо, это элементарно. Детский сад мы видели, что ли. Мы не в детском саду, слушай, ты больной, операцию тебя затащить или что ли? Чтобы признаться. Мы не отрицаем этот диагноз. Я больной, да, но я знаю, что Бог, который получил раны за меня, мой исцелитель. Ранами его я исцелен. Я знаю, что то, что вы видите сейчас, уже не будет скоро. Я знаю, что вот сейчас я выздоровлюсь. Я знаю, что я завтра уже проснусь здоровый. А если я проснусь завтра,
нездоровый, я не скажу, что я уже здоров. Я еще не здоров. Я еще больной, но я буду здоров. Чего себе обмануть-то? Кто-то мне говорит, я апостол. Я говорю, серьезно? А где твоя церковь? Он говорит, я вижу каждую ночь, когда я сплю в духовном мире. Слушай, это ерунда какая-то. Какой духовный мир? С этими верами. С этими вегетарианцами, что они тебе вытворят в следующий раз? У него нет реальной церкви, никакой, нигде вообще. А он говорит, у него сколько-то человек прямо ночью видит, потому что он верой в духовном мире видит. Это не о чем мы говорим, это не иллюзия. Аминь. Мы не говорим об иллюзии. Мы верим, что мы не отрицаем проблему, мы не отрицаем действительности, но мы просто верим в силу позитивного исповедания. Мы говорим, что получится. Мы говорим, что срабатывает. Мы говорим, что Бог сделает что-то. Аминь. Поэтому никогда не разочаровайтесь. И в вашем служении Богу, и в вашем служении, в вашем призвании, будьте позитивно настроены всегда. Вы знаете, особенно лидеры домашней группы, они привыкли говорить, у нас не получится делиться, мы не можем. Хорошо, что, может быть, это, вы говорите, что это реальность. Если бы я был на вашем месте, я бы сказал, я не вижу, как это получится. Я не вижу, как мы сможем делиться, но я верю, что получится. Я работаю в этом направлении, и я, самое главное, верю Богу. Никогда не поставь себе решение или заключение «нет». Потому что есть Бог, который больше нет. Нет. Бог может аннулировать и вычеркнуть любого нет, любое время. Поэтому никогда не будь негативный до конца. Никогда вообще нельзя быть негативным. Всегда сохрани себе веру, оптимизма. Потому что Бог имеет последнюю инстанцию. Если вы понимаете, что я говорю сейчас. Поэтому всегда верь в эту Богу. Иногда, конечно, не хочется говорить, что ты веришь. Потому что никакой реальности нет. Избавления и помощи тебе. Но все равно, даже если ты не сможешь говорить вслух о твоей вере, говори самому себе. Я помню, мы были на молитве, на горе, молитвенной горе, я с лидерами церкви, 40 человек. Мы пошли на неделю, чтобы поститься и молиться. Во время поста и молитвы на 5-й день меня вызывают МВД Украины. Срочно. И понедельник нужно было покинуть страну. И они мне дают расписку. И я должен был подписывать эту расписку. Замминистра внутренний дел Украины говорит, что ничего не могу поделать. Никто ничего не может делать. Даже президент не решит ничего. Масса купоса. Я говорю, что мне делать? Они говорят, что подпишите. Если вы не подпишите, вы имеете право не подписаться. Но мы тоже имеем право выдворять вас. И если вы не уедете в 6-е число, мы все равно вас выдворим. Я говорю, я не хулиган, я подпишусь. Я говорю, но Бог скажет свое слово. Я говорю, знаете, я готов уехать с Украины, но если я уеду, ваше счастье не станет больше, наверное, слезы станет больше. Но, если Бог заинтересован в этом, я уеду. Но поскольку я общаюсь с Богом, Он мне еще не сказал уехать. Мое время еще не пришло. Я сказал, хорошо. Бог в контроле. Вы в курсе сейчас, когда я говорю Бог в контроле? Что это значит? Когда я говорю Бог в контроле, это значит, что нет уже выхода. Я не вижу никакого выхода. Я взял с собой бизнесмена из церкви, который ходатайствовал, и еще одного брата. Они взяли от них тоже подписи, чтобы они свидетели, как свидетели, что они меня предупредили, я должен выехать. Хорошо. Что поделаешь? Не станет спорить. Но в том ситуации, когда я приехал домой,
Но когда я ехал обратно на молитву, мне нужно было встретиться с людьми и рассказать им результат. Это была одна из самых больших проблем. Я ехал, была такая тишина в машине. Я говорил самому себе, что шестое число – это не конец света. Потому что Бог не умрет в шестое число. Если Он еще останется жив, Он может выкрутиться что-то. Когда я приехал в зал, на молитву, мне сказали, мы имеем такой прорыв, мы уже молились за эту встречу, мы знаем, что вам дали визу. О, такой дух сошел. Такое присутствие. Я сказал, ну, конечно же. Может быть, дух сошел, но по другому поводу. Но на сегодняшний день действительность такова. Но я верю, что если Бог сотворил небо и землю, если Бог остановил луну и солнце, слушай, если Бог явился, который написал этому царю, который он написал ему на стене, какой? Волдесар, то если он еще правил дела человеческие, хорошо, пускай он сейчас теперь делает. Знаете, что я сделал? Я вообще говорю, я прошу вас вообще больше не молиться об этой проблеме. Я делал Богу бойкот. Я бойкотирую молитвы. По этому поводу все, у меня молитва закончена. Я говорю, если вообще он Бог, вообще он способен, если он заинтересован в меня, тогда я не должен больше драться или что-нибудь делать за себя. Если он Бог, и он заинтересован в меня, пускай он теперь трудится. Но теперь трудись, Бог. Возьми руль. Возьми за рулем. Я просто отступил назад, сдал место, сдал позицию. И спал, как ребенок. Всю ночь. Кто-то думал, просто потому что мы постим совсем вместе, я бы пошел кушать, я бы сорвал эту пост. И зачем мне уже коститься? Пускай он уже живет. Но именно тогда у меня появилась вера, что он это сделает. Я сказал тогда, что вопрос уже решен. Вообще все. Потому что если я уже сделал все то, что я мог, и хуже становится, это уже его проблема. Пускай он уже теперь делает что-то. И я еще здесь. Я еще не получил визу, но я еще здесь. На одно я знаю, 6 число прошло. 6 апреля прошло, и даже и мая прошло. Июнь скоро пройдет. И пока воля Божья не осуществится на Украине, я буду отмечать 6 числа. В таких ситуациях, что мне делать? Я исповедовал себе положительное. Я говорю, Бог есть на небе. Если Он есть, пускай Он будет в контроле. Последнее. Когда ты это делаешь, дорогой мой, я вам дам возможность израсушить потом. Когда вы настроены таким образом, вы развиваете свои резервы. Вы знаете, после этого, потому что я мог говорить себе, что если Бог есть, пускай Он в контроле, пускай Он что-то делает. Я мог верить все равно, что Бог найдет какой-то выход. Я просто исповедовал себе от себя.
Вы знаете, когда вы стоите, оказывается, что вы сможете еще верить, даже когда все невозможно. Я после этого дня, я хочу вам свидетельствовать, после этих событий обнаружил, что я сделал большой толчок в духовном мире. Моя вера поднялась, и я просто чувствую реальную веру мою, как она растягнула. Теперь я даже уже готов на очередные драки. Я готов на очередные противостояния в духовном мире. Я знаю, что без нету поражения уже. То есть такая вера уже появилась. То я сказал, подаем на суд на правительство, подаем на суд на то, подаем на суд на религию, подаем на суд здесь. Оказывается, Бог хотел все эти степени воспитывать мою веру, чтобы дойти до того, чтобы я смог сказать, что всякий, кто будет состязаться против меня на суде, обвинит. Я имею веру, что все будет хорошо, хотя бы на суде, несмотря на их давление. Последнее, что поможет вам развивать ваши потенциалы, скрытые, внутренние потенциалы, чтобы вы могли достичь максимум того, что Бог имеет для вас. Это воспитывайте в себе, братья и сестры. Это поможет вам раскрыть свои потенциалы, свою внутреннего человека, внутреннюю силу внутреннего человека. Внутри себя воспитывайте, научитесь воспитывать себя сильного человека внутри. Научитесь работать над своим внутренним человеком. Вы знаете, многие из нас, мы наружу сильные и стабильные, но внутри мы слабок такие, мы абсолютно поражены внутри. Легко поражаемы внутри, и в духовном мире, а мы внутри себе. Не только ранимы, мы вообще уже давно катастрофы уже потерпели. То есть некоторые люди, которые снаружи, ты не скажешь о них, что они дрожат или они плачут, но внутри они уже расплакались, они разбиты полностью внутри. Ну, вы знаете, что у нас это бывает с вами, да? Посмотрите, какое у тебя внутреннее состояние, какая у тебя внутренняя сила внутреннего человека. Это нужно работать над этим. Алло, если ты хочешь добиться что-то в жизни, если ты хочешь пойти далеко с Богом, начнись и научись работать над твоим внутренним человеком. Научись работать над собой внутри. Научись держать себя внутри. Научись ободрить себя внутри. Научись стать высоко внутри. Научись отвергать. Вы знаете, многие поражения, которые у нас снаружи, даже не происходят. Часто они происходят внутри нас. Мы уже приняли поражение внутри. Мы уже внутри нас уже сдались. Мы уже даже проклинали Бога внутри иногда. Потому что человек не воспитывает себя сильного человека внутри, сильного внутреннего человека, духовного человека. Начни работать над собой. Воспитывать, построй большой столб силы внутри себя. Напиши это столб силы. Пускай столба, или как мы говорим, столб или столба? Столб, пускай будет построен большой крепкий столб внутри тебя, как стена, против которой ничего не может идти, и то, что никто и ничего не свернут. Братья и сестры, если вы заметили, когда вы слушаете меня, я могу говорить даже иногда некоторые вещи так, что вы удивитесь, что неужели пастор, потому что когда я общаюсь, вы чувствуете какие-то изнутри идут какой-то силы уверенности, какая-то необыкновенная, зверская какая-то, львиное какое-то заявление, львиные какие-то
дерзновения, львиные какие-то. Почему это? Потому что я работал над своим внутренним человеком. Я хочу быть сильным внутри. Потому что если я могу быть сильным внутри, тогда я смогу сохранить и мир, и покой. Тогда я смогу сохранить себя в любой ситуации, в любом состоянии. Даже если мне плохо снаружи, внутри я сильный, я спокойный. И я даже благодаря внутренней силе не иду по поводу того, что мне даже хочется. Иногда. Но благодаря внутренней силе ты можешь говорить нет. Мне это не нравится, или мне это нравится, но нет. Нет, я не буду. Нет, я не могу. Если у тебя нет достаточной внутренней силы, ты не сможешь сказать нет. Как это делать? Когда ты читаешь слово, размышляй больше о том внутри себя, как себя это укрепиться в этом, как тебе именно укорениться в этом. Я очень рад, я не знаю, если вы можете сказать, что вы видели меня в панике когда-то. Очень тяжело. Даже если я выгляжу так. Вы знаете, иногда я стою, когда я в абсолютно безвыходной ситуации. Я стараюсь не говорить. Я могу сказать, То есть у меня нет слов. Но в конце я скажу, Бог в контроле. Но даже в таких, когда я выгляжу полный обескураженный и полностью безвыходный внутри. Если бы вы знали, что внутри я спокоен, как всегда. Хотя вокруг и внутри, в мыслях все безвыходно, все поражение, все. Но внутри я все равно спокоен. Не во всех ситуациях. Иногда, наоборот, внутри дрожит. А внаружи я говорю что-то другое. Но я работаю над собой. Амин. Но я знаю, что в сравнении со многими людьми, со многими из вас, допустим, у меня уже это есть достаточно на какой-то уровне. Но я знаю, что это недостаточно. Нам нужно это развивать больше. Но в принципе, я просто хотел сказать, что это возможно. Работать над собой, над своим внутренним человеком. И это поможет вам раскрыть какие-то потенциалы внутри себя. Это поможет вам найти источники внутри себя. Это поможет вам просто поняться вещи. И одно из тех вещей, которые поможет вам, конечно, это внутреннее исповедание внутри себя. Убеждать себя, что Бог прав. Убеждать себя, что есть Бог, который силен помочь и избавить. Убеждать тебя, что Бог за тебя, Он не против тебя. И это поднимет вашу веру. Это построит вашу веру. Внутреннего человека, от силы твоего внутреннего человека, зависит также, как ты будешь реагировать на происходящее вокруг тебя. Допустим, на ненависть к тебе или на аплодисменты на тебя. Знаете, у нас две реакции от людей. Если мы сделаем что-то серьезное для Бога, это либо камни, побейте его камни, то есть либо ненависть, либо аплодисменты в твой адрес. Есть люди, которые будут восхищаться тобой, они готовы отдать свою жизнь за тебя. Это хорошо? Если ты не достаточно сильный внутри, если ты не построил в себе этот столб внутренней силы, ты обнаружишь очень скоро, что ты унесен ветром, короче. Это значит, ты просто обнаружишь, что ты плюешь или плывешь в хвалах и в положительных вещах, как это, комплиментах и в восхищениях народа, что ты уже покинул мир реальности. И ты сам уже скоро потопишь или подглохнешь. Подсушишь или что. То есть, очень часто люди дают нам комплимент. Хорошо.
Но слушай, когда даже люди восхищаются тобой, когда люди тебе говорят комплимент, я лично воспитывал себя, даже не думать об этих комплиментах больше, чем положено. Даже не вспоминать о них, пренебрегать их и пройти мимо их. Я принимаю их, хотя бы иногда это надо, чтобы поддержать тебе в данный момент. Но я не хочу остановиться на это, я не хочу размышлять об этом. Почему? Потому что надо идти дальше. Поэтому это зависит. И это то, что приводит многих людей к гордости. Когда они добивают что-то для Бога, люди начинают им говорить: о, какой ты прекрасный, ты такой чудный, такой. И они не имеют достаточной силы внутренней, чтобы выдержать славы, чтобы выдержать хвалы, чтобы выдержать восхваление. И они говорят: о, я такой, я. И они ждут это постоянно, чтобы люди аплодировали им. Но слушай, ты, если ты хочешь быть кем-то в руке Бога, и если ты хочешь добиться что-то значительное в жизни, тебе должна быть все равно и абсолютно так одинаковые реакции тем, которые аплодируют тебя, и тем, которые хотят тебя бросить камнями. Братья и сестры, я стою перед вами сегодня и стою перед Богом и говорю, что я на сегодняшний день могу принять вас, братья мои, которые готовы мне дать аплодисменты, принять вас таким же образом, как я приму Филарета, который писал президента, чтобы меня выгнали, допустим, президенту. Или Аврахова, журналиста, который пишет ужасные вещи. Я готов принять все с одинаковой любовью. Почему? Потому что это показывает мой уровень сам, где я нахожусь. И вы знаете, так это важно. Если ты хочешь идти далеко с Богом, ты должен быть насколько свободный. А это не приходит так. Ты должен работать над твоим внутренним человеком. Над твоим внутренним человеком. Ты должен воспитывать силу твоему духовному человеку. Духу, силу твоему духу. И не уплываться в хвалях и восхищениях людей. И даже когда тебя ненавидят, и когда тебя бросают камни, чтобы ты мог все равно оставаться сам собой. Вы знаете, когда ненавидят нас часто, когда нас бьют часто, очень часто, если мы не построим очень сильную крепость внутри себя, вы знаете, что мы будем делать? Мы с вами начнем тоже ненавидеть их. Это люди, которые дают зло, на зло, это потому что они маленькие люди в духовном мире. Они внутреннем человеке, они внутри себя, они никуда не годящиеся. Они маленькие люди, они не развиты духовно еще. Они дети духовно еще. Но если вы видите отцы в духе, зрелые в духе, никогда не реагируют зло на зло. Никогда не реагируют. И вообще взрослые в духе, зрелые в духе, вообще никогда не реагируют к людям по тому, что они делают. Есть люди в нашей церкви, которые делают такие вещи для меня, они готовы умереть за меня. Они так меня любят. Но вы знаете, я отношусь к ним, я не это знаю, я отношусь к ним таким же образом, как к любому человеку, который никогда даже мне не сказал «Доброе утро, пастор». Не все равно, что ты мне делаешь. Ты получишь награду не от меня, а получишь награду от него. Так что люди, которые сильные в духе, они не реагируют и не относятся вообще к людям в зависимости от того, как тот относится к ним. Или что тот делает для них или против них. Не все равно, что ты делаешь для меня или против меня. Я должен жить с любовью и относиться к тебе хорошо все равно.
Это люди, которые имеют высокого духа. Это люди, которые действительно приблизились к Богу. Это люди, которые не маленькие в духе. Это не просто, это не нищие духовно. Это люди, которые действительно ходят с Богом. И, братья, мы должны быть таковыми, воспитывать в себе. Потому что если ты не воспитываешь в себе силу внутреннего человека, ты не видишь много чего. С чем ты столкнулся в служении. Ты будешь сталкиваться с предательством, ты будешь сталкиваться с разочарованием, с обманом, со всеми разными вещами, даже в служении Богу. Если ты не будешь воспитывать в себе сильную опору, сильный стоп внутри себя, ты будешь просто плакать целыми сутками, короче. Ты не будешь иметь друзей, ты не будешь иметь, хорошо относиться к людям, ты будешь переживать, а что обо мне думают. Вы знаете, если честно, когда люди говорят мне что-то, допустим, что я не хорошо делаю, или как люди, вы знаете, по-разному к нам относятся. Кто-то тебя принимает, кто-то жалуется, кто-то ропщит на тебя, кто-то говорит. Вы знаете, я всегда слушаю их от вежливости, с одной стороны, и с другой стороны, чтобы проверить себя. Когда кто-то всегда жалуется на меня, или кто-то критикует меня, я всегда хочу слушать. Для того, чтобы знать, что я делаю неправильно на самом деле, может быть, он прав. И я проверяю свое сердце. Если я вижу, да, я стараюсь каяться перед ним, перед Богом, и это мне помогает. Но если я вижу, что он не прав, все равно я его слышу. Но и на самом деле мне не волнует, как ты думаешь обо мне. Мне не волнует, как кто думает обо мне. Мне не волнует вообще, как ты относишься ко мне. Я отношусь к тебе все равно хорошо. Я даю тебе знать, думать, что не волнует, как ты думаешь. Но на самом деле не волнует, как ты думаешь. Не волнует, как Бог думает обо мне. Мне нужно тебе это делать, чтобы тебе поддерживать. Но на самом деле я хожу перед Богом в законе любви. Тебе на 100% я тебя люблю. На все 100. Если ты даже меня ненавидишь, я все равно тебя буду любить. Все равно это не влияет ни на что. Все равно буду любить, все равно. Поэтому благодаря тебе я буду делать некоторые вещи для тебя, только чтобы тебе было хорошо. Не потому что мне плохо, или потому что ты мне хорошо делаешь, или ты мне плохо делаешь. Нет. Братья, чтобы это делать, нужно воспитать в себе сильного духовного человека. Силу внутри себя. Силу видеть отношение враждебное к тебе и улыбнуться. И даже обнимать такого человека. Братья и сестры, если ты это не сделаешь, ты не видишь в служении. Братья, я вам скажу, 40% всех пастырей в Америке сейчас на Западе. Не только харизматические, есть такие пастыры, как батюшки, которые вообще не рождены свыше. Никогда. Но, короче, 40% из пастырей оставляют пасторство, переходят на другие какие-то работы. И 60% пастырей страдают от стресса и переутомления, и просто разочарования, стресс и так далее. И они не видят, они сгорают, короче, сгораются. Слушай. Потому что они не взяли время, чтобы выработать что-то внутри. Поэтому мы делаем эту школу, мы учим вас, чтобы ты не стал одним из этих несчастных. Чтобы ты прошел через все, и чтобы ты вышел оттуда еще здоровым. Слушай, я не теряю вес. Наверное, я добавляю. Даже когда я пущусь, я не... Хорошо. Муж настоящий. Вы знаете, когда у людей есть проблемы, они худеют, вы знаете. Потому что они переживают. Я не теряю вес, потому что я переживаю, или худеет, или не спать. Я всегда говорю, когда эта голова прикасается к любой подушке, я отключаюсь.
И не важно, какая проблема. Потому что это не моя проблема. Аминь. Это говорится о внутренней силе. Когда ты знаешь своего Бога, когда ты веришь в Него, когда ты просто утверждаешься в Его слове обетования. Братья, сделайте это, и вы сможете быть тем, кем Бог хочет вас видеть. Это конец нашей школы. Теперь в конце месяца я буду ждать от вас экзамены. Принесите все экзамены в офис и давайте им секретарей света. В офис пишите экзамены, пастыря и другие. И давайте их с июня месяца. Мы закончили наш урок. Аплодисменты Иисусу.